Тот человек, который сегодня поднимает темы. Им пропонували деньги, чтобы они проголосовали. Давление на членов оргкомитета, который также, также присутствовал в этой игре, давление на самих студентов-участников со стороны администрации вузов. Все это мы видели. Игра переросла в какие-то политические баталии дорослых партий. ресурс, который был задействован нашими противниками на региональном этапе, вряд ли будет применен. Я долгое время играю в студенческую республику. Мы победили региональный этап, национальный этап в прошлом году. Я стал депутатом студенческого парламента Украины. И студенческий мэр текущий, Алекса Колик. это тоже мой очень хороший друг. И вы вместе шли этой к победе. И сейчас продолжаем ту же традицию. На самом деле, наша команда, которая играла в прошлом году, в своем полном составе, преувеличив ее количество, пришла и в этом году. И мы будем продолжать в эту игру играть. Олег Деренюга конкурент довольно серьезный, интересный, но, знаете сказать, этап закаливания этого человека, ну, просто как кандидата, как закаливания, ну, особо него, как мы, мы не наблюдали, да, и полностью, как говорится, он не побывал теми детальками тех проектов, которые вот нужно, и серьезных там организаций людей. Он непременно есть нашим хорошим другом и знакомым коллегой. И, и, да, и, то есть, и общались не только как в университете. И потому как бы свои преступления и свои голоса мы отдадим за его кандидатуру. За Олега Деренюгу. Ну потому что это кандидат, несмотря на то, что всего лишь студенческий, у него вполне реальные взгляды на будущее, абсолютно реализуемый. И я его до этого не знала, он просто ходил по кабинетам, предлагал вступить в его команду, его программа мне очень понравилась, и я готова идти с ним даже на всю украинский этап. Цьогорічна гра студентська республіка вона більш нагадує мені саму дорослу політику, сам момент виборів. Тобто зійшлись люди, зійшлися студенти, котрі більшу частину своєї не знали, що вони, для чого вони, вони знали єдине, що їм треба проголосувати за того кандидата котрі, я розумію, вони знали, що вони за нього проголосують ще до того, як прийшли на цю гру. Молодіжна, цікава, динамічна гра переросла в якісь політичні баталії дорослих партій. А наші опоненти в цьому році прямим образом влияли на всі процеси, які відбувалися в грі. Я лично видел, как ходили преподаватели некоторых вузов Николаева со списками, даже видим проректора. То есть студентов ровными рядами выстраивали напротив урнов, с бюллетнями, проверяли угрозы студентам об исключении и о их проблемах, которые ожидают их в вузах. Давление на членов оргкомитета, который также присутствовал в этой игре, давление на самих студентов-участников со стороны администрации вузов. Все это мы видели. У меня была большая надежда, что Николаевское студенчество э, попросту не прогнется, не пойдет под это все, однако, ну то есть огонек горел, надежда была. Но, как оказалось, современная молодежь э, оказалась неспособной. Э, высказывать собственное мнение, быть более сознательной и просто подвергнуть тому прессингу, который идет и на всю нашу жизнь со стороны текущей власти, ну и уже идет на студенчество. Я думаю, что это тот звоночек, тот огонек, когда даже в таком простом деле, как студенческая игра, наша власть не обходится без политического давления, без применения административных ресурсов.